или проверка на прочность. Каждый год ОРТ становится решающим моментом в жизни тысяч одиннадцатиклассников в Кыргызстане. Этот тест, представляющий собой строгую оценку знаний, порождает за собой множество вопросов касательно своей справедливости и эффективности. Чем вызваны такие обсуждения и что думают об этом сами выпускники и эксперты, смотрите дальше. ОРТ – это не только испытание для учеников, но и для всей образовательной системы Кыргызстана. В 2002 году ЕСЭ совместно с Министерством образования и науки Кыргызской Республики стояли у истоков разработки и запуска общереспубликанского тестирования. В то же время была учреждена независимая тестовая организация Центр оценки в образовании и методов обучения, который ЕСЭ оказывал финансовую поддержку в разработке и проведении теста. Наличие независимой организации помогли гарантировать, что результаты тестирования будут оцениваться прозрачно и справедливо. Несмотря на это, ОРТ вызывает множество вопросов и дискуссий о его эффективности и справедливости. Некоторые критики утверждают, что ОРТ слишком сильно стрессует учеников и ограничивает разнообразие образовательных подходов в школах. В то время как сторонники считают, что тестирование необходимо для обеспечения качества образования и сравнения уровня знаний между учениками из разных школ. К критике отношусь абсолютно нормально, но учитывая, что по большей части весь тест ОРТ, он полностью отображает программу школьную, которую дети изучают на протяжении 11 лет. То есть это тест довольно-таки объективный и нужный и полезный. Есть, наверное, недочеты и есть то, что можно было бы убрать, какие-то там детали, но даже, например, вот аналогии, насчет которых очень много споров, да, они отображают, насколько у студента, абитуриента, будущего студента развито, то есть насколько у него развит мышление, развита логика, да, как он может проводить какие-то логические цепочки и прочее, и это тоже в будущем помогало бы ему в обучении, в университете, поэтому думаю, что это нужно. Частично, наверное, согласна. Конечно же, в школе нету, например, такого подраздела отдельно, как вот аналогии, да, чтение, понимание, дополнение, такого просто нету. И это отличается от школьной программы, но, насколько я знаю, математика и грамматика русского языка, она в точности отображает школьную программу. Да, это обязательно, надо даже проверить знания учеников. Хорошо, а как вы думаете, система ОРТ, она справедлива или нет? Я думаю, что она справедлива, ведь все зависит от того, как ты учился и какие у тебя знания. Я думаю, что да, потому что в некоторых колледжах или университетах это прям очень важно. То есть без ОРТ могут не принять или еще что-то типа того, думаю. Не знаю. Я думаю, да, потому что мы должны тестировать свое знание, чтобы обучаться за границей, там, в топовых университетах, вот. Думаю, да, можно и обойтись без ОРТ. Лично мое мнение, что ОРТ в жизни понадобится, как минимум на запасной вариант 100%. В первую очередь, оценка знаний учащихся помогает им же в поступлении, ведь каждый успех должен поощряться. Таким образом, выпускникам с высшими баллами предоставляются льготы. Один из таких абитуриентов рассказал нам о своем опыте. Моя подготовка к ОРТ, достаточно интересная, то есть в том плане, что в первую очередь это, конечно же, подготовка с учителями, со школьной программой. Это первый этап. Второй этап это, конечно же, ресурсы, возможности там на бесплатной или платной основе идти на курсы. Бесплатная основа это там кэмп, скукваба или так далее. У некоторых курсов есть для тех, кто условно может высокие баллы набрать. Невозможно не согласиться с мнением, что любой тест, он несправедлив по своей сути, как и любое тестирование. У него нет какого-то идеального решения этой проблематики. Почему тестирование это самый лучший на данный момент инструмент, который у нас есть? Потому что к нему он статичный, у него есть шаблон из года в год, который не меняется, да? То есть паттерн вопросов он не меняется. И то есть вы можете к нему подготовить. Копится каждый год все больше материалов по подготовке, все больше книг, все больше курсов, какие-то дорогие, какие-то нет. То есть это все еще дает вам возможность в любом, хоть вы в селе какого-то региона, да, Джалабатского, вы все еще можете к нему подготовиться, вы все еще можете, если у вас есть доступ к интернету, вы уже можете к нему подготовиться. Я на примере своих друзей могу сказать, что это на самом деле помогает. Почему? Потому что у меня есть друг, который поступил в Гонконг, в Китай.
на почти бесплатное обучение благодаря золотому сертификату ОРТ, да. И когда вот золотой сертификат ОРТ, это не только поступление в кыргызские вузы, это также поступление в зарубежные вузы, потому что есть американские вузы, есть корейские вузы, есть китайские вузы, которые принимают именно по золотому сертификату ОРТ, по высоким баллам ОРТ, которые могут выдать вам скидку. И что тут говорить о кыргызских вузах? Даже если не золотой сертификат, вы можете бесплатно обучаться в АОТО или иметь 80% скидку с высоким баллом ОРТ. Как я знаю, это больше 200 баллов. Ну и также в целом ОРТ это хорошее для CV ваше, для вашего резюме. Даже если поступаете в зарубежные вузы, в Венгрию, в Италию, в Испанию и так далее, вы можете написать мотивационное письмо, приложить, что вот я один из топ, там 0,1% учеников своей страны, да. И это достаточно увесистый аргумент при приеме документов в какие-то зарубежные вузы. Мнения по поводу ОРТ разнятся, но несмотря на это, все согласны в одном. Это ключевой момент в образовании в Кыргызстане. И в конце концов, именно ОРТ помогает подготовить абитуриента к будущим вызовам. И, возможно, именно это делает его таким важным для системы образования.